Всем привет, с вами Серега, Эндуро Пятигорск. Сегодня будем кататься в Дубравском лесу. Нормально. Отлично! Давай. Все, дальше вытащим. А ты подписался на канал Эндуро Пятигорск? Давай делай это быстренько. Сейчас. Сразу за Дубравским лесом находится гора Бритая. На ней множество горок, довольно крутые подъемы. Сегодня нас собралось очень много, и реально всей толпой кататься не получается, поэтому разделяемся на небольшие группы и гоняем. Вот решили с другом Валерой промчать по трассе без остановки. Трасса проходит через лес. Слева от нас будет речушка в балке небольшой. Здесь лапкой зацепился за пенек, торчащий из земли. Из-за этого пришлось немного замедлиться. На этой трассе очень много коротких крутых подъемов, таких же крутых спусков.
зимой эта трасса превращается в непростую локацию, потому что все подъемы и спуски становятся скользкими. Вот трассу в один конец проехали, теперь едем эту же трассу в обратную сторону. Здесь можно еще уйти правее, проехать немного по руслу реки и выехать вот здесь с оврага. Но сейчас в речке прилично воды и очень много глины, поэтому мы решили туда не заезжать. Здесь предлагаю Валерий поехать дальше прямо. Эта трасса называется Могильник. Ходят слухи, что в 90-е годы здесь бандиты хоронили убитых.
Погода в этот день была замечательная, жарко было как летом. Камера предательски не передает уклон, но он здесь действительно крутой. Многие даже просто боятся попробовать туда заехать. Вот сейчас я направляюсь к выезду из леса и выезжаю на гору Бритая, на вершине которой стоит крест православный. Это место мы называем карьер. Все горки, наверное, здесь раскатаны такими же мотоциклистами, как и мы. Здесь их немного, но какое-то время провести здесь интересно. Это наш Кирилл, тренер. Выпрыгнул в одном кадре, приземлился в другом. Хорошо выпрыгнул. Движение, оказывается, двухстороннее здесь.
По итогу день прошел неплохо. Все покатались от души. Людей было очень много. Катались много раз по одним и тем же трассам, разными компаниями. Ну, выходные прошли успешно. Всем добра, всем пока, всем до новых встреч.